Меня зовут Артем, я житель города Иловайска. Вот, э, в период августовской бомбежки в городе Иловайске, когда зашла нацгвардия, украинская армия, батальоны, вот, э, в подвале этого дома были расстреляны мои родственники. Вот. Расстреляли их ни за что, нашли их расстрелянными Дядя Валера был расстрелян и изрешеченный под дверью. Дядя Люся, жена его, была выстрелом в голову убита. Да. Вот. Отношения к ДНР они никакого не имели. То есть они а убили... кто убил? Ну, дома? украинские, сказать, дома, укроповские никуда батальоны, никуда батальоны, войска. Потому что здесь была перемешка, как бы кто нет, именно, нет, с какого нет, батальона, нет, я, нет, я, нет, я не могу сказать. Не, не вот. дома, не ну, что еще сказать? Они были побиты? Да, к ним применяли изначально, в доме были обнаружены сначала в доме следы крови, гильзы, потолок отстрелянный. И у дяди Валеры уже потом в морге обнаружили, что у него все пальцы были переломаны на руках. То есть их сначала били, пытали, я не знаю, просто издевались, наверное, для развлечения какого-то. А потом расстреляли в подвале. Когда они уже уходили отсюда, когда наши подразделения уже производили зачистку. Они что-то у них из дому пропало, что-то искали? Нет, ничего, ничего не пропало. Как говорили соседи, что они якобы из-за машины их убили. Хотя ключи от машины, документы, это все находилось в парсетке, стояло в прихожей. Не, не прятали, ничего, не скрывали. Все в доме чисто. Ну, как бы, по всей видимости, просто ребятам было скучно. Они решили, наверное, подразвлечься. Как-то вот над мирными жителями, вот так вот поиздеваться. Здравствуйте. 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 На момент, когда Еловайский котел закрывался, видите, а, у пленных а, Насгварии, вот, ну тогда тоже самое, в Перемешку, я не помню точно у кого конкретно, и ну, изымались личные вещи, когда они сдавались в плен, и мобильные телефоны, то есть фотоаппараты, ну, мы с ребятами пробивали там фотографии, видео, Ты вот, нашли одно интересное видео, Старобешевский район, я точно не помню, деревню. Вот. Пришли в семью. Кто-то из соседей сказал, что они активно помогали ДНРовцам Муж стоял там на блокпостах и так далее. Вот. Прямо на видео снято, они начали съемку, прям в уходе в вот. Мужу сразу, без разговоров, без ничего. Парни прострелили обе ноги. Вот. И стояла женщина с ребенком. Ребенок... Это кто все делал? Кто это все делал? Национальная гвардия. Я точно не скажу. Нет, это какие-то были батальоны. Вот. Но со стороны украинской, украинской да, стороны? Да, да, со стороны Украины. Uh -huh. вот. Стояла женщина, это жена этого парня, которого многие прострелили. Вот. С ребенком, ну, до годика, месяцев 9-10, вот так вот ребенка. Они просто без разговоров вырвали ребенка из рук у матери. Вот. Ну, и с криками «Слава Украине! Героям слава!» За то, что они помогали ГНРовцам, он казаножки и на глаза по матери ударили об угол дома. Да. в а, наш, чем съемка там уже так слегка прорвалась, там вот эти вот крики, смех, радость и как бы, ну, о чем еще можно говорить, если это просто геноцид.